Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Мир добрых чудес. Новые современные сказки доброго психа. Елена Бекетова. Аист-волонтер и Катюша. Всем, кто задумывается об усыновлении, посвящается. Днем и ночью трудятся добрые аисты. Разносят младенцев по белу свету. В некоторых домах их встречают со слезами восторга, в других – со сдержанной радостью, а где-то и вовсе не рады их появлению. С ужасом смотрят бедные аисты, как матери отказываются от новорожденных младенцев прямо в роддомах. Сидеют от горя их черные перышки, и каждый раз, улетая и с горестью оглядываясь на горе мамашу, они от души желают, чтобы младенцу повезло, и он все же обрел однажды семью. Но вот беда, не всегда их надежды сбываются. Десятилетняя Катюша, ускользнув из детдомовской спальни, сидела в чуланчике при свете тусклой, засиженной мухами лампы и с увлечением читала в сборнике сказок «Путешествие Нильса с дикими гусями». Возможно, она уже переросла столь детские книжки, но Катюше нравились детские сказки. Воображение переносило ее в удивительный мир чудес, где добро всегда побеждает. Катюша, несмотря на печальную судьбу сироты, была романтиком. «Вот бы так сесть на спину дикого гуся, — мечтала она, — и полететь на поиски мамы. Только не той, что отказалась от меня, а другой, настоящей мамы, которая полюбит меня всем сердцем и уже никогда не бросит». Страстный читатель, девочка даже думала красивым книжным языком. Вот только, увы, понимала она, что шансов у нее никаких. Ведь берут только детей славянской внешности, а Катюша на свою беду была чернокожей. Когда-то непутевая мать родила ее от случайной встречи с заезжим иностранцем. Воспитатели, ободрявшие детей надеждой найти семью, глядя на Катю, только вздыхали и горестно отводили глаза. Ее африканские черты лица, темная кожа и шапка черных кучерявых волос на голове говорили сами за себя. Когда в детском доме проводили традиционный день аиста, где желающие могли посмотреть на деток и выбрать себе сына или дочку, Катюша, умевшая петь песни и красиво читать стихи со сцены, замечала, как гости отводят от нее глаза. А потом по ночам горько рыдала в подушку. «Мама!» – молилась она про себя неведомо кому. «Мама, найди меня, пожалуйста! Я прошу, я умоляю тебя! Я буду так тебя любить!» После прочтения сказочных книжек ей снились прекрасные сны. И в каждом сне была она, неведомая мама, молодая и очень красивая. Насмотревшись сериалов, которые воспитатели включали для себя, вместо положенных детских мультфильмов, она создала себе образ богатого дома и моложавой дамы с искусно наложенным макияжем, играющей на собственном корте в большой теннис.
Очень редко в детдоме случалось чудо. За кем-то из детей приходили родители. Провожая их глазами, Катюша искренне желала им счастья и каждый раз представляла себе тот самый богатый дом из сериалов и корт для тенниса. А потом снова горько плакала ночью. Не из зависти, нет. Ее доброе сердце не знало злых чувств, а просто от пронзительного, безысходного одиночества. В этот раз, дочитав сказку о Нильсе, она на цыпочках шла через холл в спальню. Как вдруг в окно постучали как-то гулко и звонко, как будто большая птица ударяла в стекло клювом. Катюша вздрогнула, осторожно подошла к окну и отодвинула занавеску. На перилах у балкона сидел большой аист. Он приветливо покивал головой и махнул крылом, словно просил впустить его. Катюша отворила окно. «Здравствуй», – приветливо сказал аист. Катюша отпрянула от неожиданности. Потом решила, что она спит, и все это ей просто снится. Аист достал из-под крыла очки, водрузил себе на нос и начал рассматривать Катюшу и книжку у нее под мышкой. Потом почистил клювом несколько седых перышек, спрятал очки и склонил голову на бок. «Полетели», — сказал он. «Правда, ты уже большая, а я староват. Силы уже не те. Я, пожалуй, не понесу тебя в клюве, а посажу на спину. Идет?» «А куда мы полетим?» – осторожно спросила Катюша. «Будем искать тебе маму. Видишь ли, нам положено разносить младенцев. Это наша, так сказать, основная работа. Но я волонтер. Аисты-волонтеры могут по желанию прилетать в детские дома. Только, знаешь...» Аист вздохнул. «Маловато среди нас волонтеров. Устаем на работе, да и семья есть у каждого». Аист производил впечатление степенности и солидности. Да и очки придавали ему очень серьезный вид. Катюша осторожно погладила его длинную шею. «К нам в детский дом приезжали волонтеры», — сказала девочка. «Они добрые, делали всем девочкам красивые прически ко дню аиста. Только мне не смогли сделать прическу». Она указала на свои жесткие кудряшки. «Я пела со сцены песенку, которую сочинила для мамы. Только никто на меня даже не посмотрел». «Да, все хотят блондинов с голубыми глазами», — сказал аист с видом бывалого знатока. «Но мы с тобой поищем. Вся ночь у нас впереди. Самое лучшее время для поиска мамы». «Почему?» – спросила Катюша. «Ночь – волшебное время. Ночью люди доверяют друг другу самые сокровенные мысли, ведут самые задушевные разговоры. Если внимательно слушать ночь, можно многое узнать. Полетели». Катюша осторожно села на спину аисту, и он, тяжело взмахнув крыльями, взмыл в ночное небо над городом. «Спой мне свою песенку для мамы», – попросил аист. И девочка запела тоненьким голоском: «Мамочка, я тебя люблю. Мама, ты самая лучшая на свете. Как я люблю тебя, мама, мамочка моя».
Песня была не в рифму, но мелодия оказалась приятной на слух. Да и голос у Катюши был неплохой, звонкий, как колокольчик. Они покружили над красивым трехэтажным коттеджем. Все здесь дышало роскошью. И сам дом, и ухоженный сад с умело подстриженными деревьями, и теннисный корт. Сердце Катюши учащенно забилось, а из окна доносились два голоса. Разговаривали женщина и мужчина. «Ты была сегодня у врача?» – спросил мужской голос. «Что он тебе сказал?» «Сказал, что нужно лечиться дальше», – голосом, дрожавшим от подступивших слез, отвечала женщина. «Милый, неужели у нас никогда не будет ребенка?» «Ты сама виновата. Незачем было делать тот аборт», – резко, почти грубо ответил мужчина. Послышались рыдания. Аист подлетел к окну и постучал клювом. Женщина подняла к ним заплаканное лицо. Потом переглянулась с мужем. Тот жестко сжал губы и резко задернул дорогие портьеры. Аист снова взмыл в небо. У Катюши упало сердце. «Поищем еще. Мы только начали», – утешительно сказал Аист. «В прошлом месяце я уже нашел семью для твоих детей, братика и сестренки». «Они ведь не были чернокожими», – горестно откликнулась Катюша. Крылья аиста сильными взмахами несли их вперед. Где-то внизу замяукали кошки. Аист спустился вниз, где миловидная женщина средних лет кормила бездомных кошек возле подъезда. «Кис-кис-кис!» – ворковала она ласково. «Кушайте на здоровье! Никого у меня нет, кроме вас, мои пушистики. Даже ребеночка для себя не родила». Аист величественно уселся прямо перед ней. Кошки испуганно зашипели. «Нет-нет-нет!» – замахала руками женщина. «Взять ребенка – это же такая ответственность! Нет, я не готова!» И она поспешно зашла в подъезд, закрыв за собой тяжелую дверь с кодовым замком. Катюша вжала голову в плечи. «Я ей не понравилась, потому что негритянка». Аист покачал головой. «Да она и разглядеть-то тебя не успела. Сразу убежала. Нет, она и правда не готова». Следующим был балкон высотного дома. Там тоже беседовали муж и жена. Женщина с горечью делилась с мужем, что ЭКО опять не дало результатов. «Может, уже хватит?» – участливо спрашивал муж. «Мы сделали столько попыток, и все безуспешно. Может, усыновим ребенка из детского дома?» Аист встрепенулся и начал стучать в окно клювом. «Да ты что?» – резко вскинулась женщина. «У детдомовцев такая плохая наследственность. Они все вырастают умственно отсталыми, а потом спиваются». Катя хотела изо всех сил закричать, что это неправда, рассказать, как много книжек она прочитала, спеть свою песенку. Но женщина смотрела сквозь нее и повторяла как мантру: «Нет, только не усыновлять. Сделаем еще ЭКО». «Но у нас нет больше денег. Мы все потратили на эти бессмысленные попытки. Подумай, любимая, если мы возьмем сироту, то подарим несчастному ребенку семью». «Возьмем кредит», – упрямо твердила женщина. «Может быть, следующая попытка будет удачной». Аист снова поднял Катюшу в воздух. Они увидели молодую женщину, которую бросил муж из-за того, что она бесплодна. Женщина смотрела с балкона и от отчаяния думала о том, чтобы спрыгнуть вниз. Но едва взглянув на Катюшу, она брезгливо поморщилась. «Негритоска,
Фу! Они видели пару, уже собравшую документы на усыновление, но эти люди желали только младенца. «Мы будем имитировать беременность», – мечтали они, «и никто даже не догадается, что ребенок приемный». Они долго смотрели на скорбящую мать, потерявшую единственного сына. Та стояла перед иконами и сквозь слезы молилась. Аист постучал в ее окно, но она отрицательно покачала головой. Целую ночь они кружились над городом, заглядывая в окна. Они увидели даже семью, где муж был чернокожим, а жена белой. На ковре играл чудесный темнокожий мальчик. «Почему бы нам не усыновить ребенка из детского дома?» – вслух размышляла женщина. «Мы обеспечены. Вполне сможем воспитать еще одного». Катюша воспряла духом, но едва Аист коснулся лапками подоконника, как донесся беспрекословный голос мужчины. «Глупости! Зачем нам чужие дети? Родим своего!» Наконец, Аист-волонтер устал и присел на пустой детской площадке перевести дух. Катюша шмыгала носом и утирала слезы. «Столько людей!» – дрожащим голосом говорила она. «Почему никто не хочет даже взглянуть на меня?» Аист ласково положил голову ей на плечо. «Люди делают выбор, иногда ошибочный», – назидательно произнес он, «и потом часто жалеют о нем». «Ну кому же мне подарить тебя, маленькое кудрявенькое счастье с книжкой под мышкой?» И он заглянул в единственное светящееся окно первого этажа. На кухне сидели двое. Она всю жизнь проработала в детской библиотеке и, несмотря на годы, до сих пор любила детские книжки. Он был художником, увлеченно рисовавшим иллюстрации к сказкам. Они встретились на закате жизни, когда он пришел расписывать стены в ее библиотеке. На бесчисленных книжных полках в их скромной квартире книги громоздились вперемешку с рисунками и набросками. По давней холостяцкой привычке он держал постоянным фоном включенный телевизор, где по каналу «Культура» показывали старые советские фильмы. Сейчас там шел цирк с Любовью Орловой. Но пожилые супруги смотрели не на экран, а друг на друга. «Я уже обошла все опеки в нашем городе и даже в области», – недоуменно говорила она. «Везде отвечают: детей нет». Удивительно, куда же они подевались? Но я буду искать и найду. Я обязательно найду нашего ребенка. Художник нежно обнял ее за плечи. Он всю жизнь прожил один и никогда не мечтал о детях, но был тронут горячим желанием своей любимой усыновить сироту. Некоторое время они сидели молча, глядя на экран. Когда оба были молодыми, фильмы с Любовью Орловой показывали часто, и трогательно наивный цирк был один из любимых у каждого из них. Маленький негритенок на экране трогательно прижимался к белой маме, и это была история торжества любви над всеми преградами. «А что если...» Она в нерешительности замялась. «Ну, ты не будешь против, если мы
усыновим ребенка неславянской внешности?» – спросила она осторожно, почти уверенная в отрицательном ответе. Художник встрепенулся. Эта скромная, мечтательная женщина поражала его чем-то высшим, чего он никогда не встречал прежде, когда в причудливом мире богемы заводил легкомысленные романы с яркими, как ему казалось, дамами. «Прекрасная идея», – оживленно сказал он. «Как в этом фильме», – указал он головой на экран. Оба были романтиками. И оба любили впервые в жизни по-настоящему. Аист, наблюдавший за ними сквозь окно, сказал Катюше: «Пой свою песенку». Катюша нерешительно начала: «Мамочка, я тебя люблю. Мама, ты самая лучшая на свете. Как я люблю тебя, мама, мамочка моя». Женщина встрепенулась и отворила окно. Аист деловито поставил перед ней Катюшу. «Какая красивая девочка!» – воскликнул художник. «Ты любишь книги, малыш?» Женщина увидела сборник сказок в руках у девочки. «Я люблю читать, я хорошо учусь, я очень хочу в семью», – затараторила Катюша все те слова, которые она рвалась, но никак не могла сказать на дне аиста, поскольку никто из гостей не хотел ее слушать. Аист водрузил на нос очки и заговорил тоном, которым обычно говорят работники опеки. «Вижу, ребенок вам понравился. Но готовы ли вы, так сказать, к общественному мнению? Готовы ли вы к тому, что на улице на вас будут оглядываться и смотреть осуждающе? Справитесь ли вы с воспитанием такого большого ребенка? Ведь Кате уже 10 лет. А документы у вас в порядке? Покажите». Библиотекарь кинулась убеждать старого занудного аиста показывать ему документы и повела осматривать квартиру, чтобы он был уверен, жилплощадь вполне подходит для ребенка. Аист важно кивал головой, поправлял очки и что-то записывал в своем блокноте. А Катюша тем временем, как завороженная, смотрела на книжные полки. «Целая библиотека!» – восхищенно бормотала она. «Нравится? Она твоя!» – отозвался художник. «А еще я хочу написать с тебя картину». «Аист, я хочу остаться здесь!» – закричала Катюша, устремляясь за важно шествующим по комнатам волонтером. «Я нашла маму и папу!» Тот склонил голову на бок. «Но ты же мечтала о коттедже, молодой маме в макияже и теннисе. А впрочем, во всем виноваты ваши воспитатели. Крутят целыми днями дурацкие сериалы. Лучше бы читали детям сказки». «Уважаемый аист, чаю?» – суетилась женщина. «Мой муж заваривает необыкновенный чай. Угощайтесь!» Она подвинула ему вазочку с печеньем. Пока аист осторожно погружал в чашку клюв и клевал печенье, Катюша то играла с собакой, вертевшейся под столом, то тискала рыжую, флегматично-добродушную кошку и время от времени глядела сияющими глазами на обретенных маму и папу. «Пожалуй, контакт с ребенком установлен», – констатировал аист, делая пометку в блокноте. «Я буду наведываться к вам, проверять, что и как». И он, вежливо попрощавшись, взмыл в темное небо.
Очутившись лицом к лицу с мирозданием, Аист, устало дыша, отчитался о том, что еще один ребенок нашел дом. Мироздание прищурилось. «А ты сказал Катюше, что это ты в свое время принес ее не по адресу и вручил той непутевой девице, что потом отказалась от нее?» «Да как-то к слову не пришлось», — оправдывался Аист, понурив длинный клюв. «Но ведь я исправил свою ошибку». «Ладно, зачтем твой сегодняшний успех в великой книге судьбы. Возьми выходной, а потом выходи на работу по расписанию». Аисты летят во все концы по белу свету, разнося младенцев. Жаль, мало среди них волонтеров, готовых исправлять свои и чужие ошибки. Да и людей, готовых услышать стук их клюва в окно, тоже не слишком много. Но если кто-то из вас все же решится открыть окно пернатому волонтеру, то в великой книге судьбы станет одной светлой страницей больше. Блаженны любящие. Елена Бекетова. Постскриптум. В рассказе использована песенка для мамы, которую спела мне при знакомстве по телефону Ксюша, вскоре ставшая моей дочерью.